его карман, это не самое главное в жизни, что в первую очередь ты делай бизнес, но ну, бизнес в каком смысле? Капитализируй студентов. И, и все, что идет на капитализацию студентов, это правильно, и тогда это хорошо. А если это только идет, ну, чей-то карман, то это в один, то это плохо. Это очень сложно. То есть вот три уровня вы должны понимать. И мы законодательно можем все решить. И мы можем решить на уровне Кабмина. Но если внутри университета будет сопротивление и работать синдром красного класса, говорит Бог, да? Она говорит, вот давай так, что угодно я тебе сделать, вот моему соседу в два раза больше. И отвечает, на говорит, Боже, вы кормили Бог. Поэтому вот эта вещь на третьем уровне, она очень является важной. Мы сможем себя преломить, вот как только вы развернете, и вы начнете здесь делать ну, на IT, классный аутсорсинг, у вас появится там это. Все, начало работать. Все видят, работаем, денег куча, машины паркуем уже хорошие, серьезные и так далее. А все остальные ходят и зарплату получают или 200. Как вы считаете, выдержит остальные коллективы? Это же проблема распределения, это совсем другой вопрос, мне кажется. Как? Это связанные вещи. И это, это, уже, быть... это уже, вторично, было бы что распределять. Это вам так кажется. Поверьте моему опыту. Есть что распределять. Только вопрос один к вам. Вы изучали когда этот вопрос, сколько интеллектуальной собственности... Ну, вы знаете, есть шесть основных ресурсов, которыми мы управляем. Это человеческие ресурсы, финансовые ресурсы, материальные и нематериальные, включая ноу-хау, ресурсы отношений и IT-ресурсы. И, пожалуйста, на э, балансах университетов, как вы думаете, сколько находится интеллектуальной собственности? Ноль. Практически ноль. А мы с вами проводим капитализацию человека. Думаешь, мы ему не материально его капитализируем? А чем капитализируем? Правда или нет? А возникает вопрос, если у вас нет интеллектуальной собственности, как вы проводите его капитализацию? В те старые времена капитализация шла через книги, через статьи и так далее. А сегодня капитализация идет через интеллектуальную собственность, включая ноу-хау. Так если у преподавателей ваших нет интеллектуальной собственности. Если в вашем университете нет интеллектуальной собственности, как вы собираетесь капитализировать этих людей, которые живут в 21 веке, где ключевой ценностью является интеллектуальная собственность? Потому что только знание, да, дает миллиарды. Ну, правда или нет? А если вы в аутсорсингах занимаетесь, это будет сотни тысяч долларов. Насчет собственности я сам не согласен, честно. Ну, да. это хорошо. Это очень хорошо, что вы с этим не согласны. Хоть одеть, должны. Это означает, что у вас там что-то покрутится в голове. Мы в следующий раз встретимся, вы, можете скажете и другую точку зрения. -то ну, просто Я мы затянем. Задерж...